Изборск – древний город. С ним связано столько легенд и преданий, что кажется, будто само время здесь остановилось. Впервые город упоминается в 862 году, но основан он был еще раньше. Поселение восточных славян постепенно превратилось в центр ремесла и торговли с грозной деревянной крепостью, которую в XIV веке сменила каменная. За 2 века крепость выдержала 8 крупных осад и ни разу не была взята врагом. За это ее называют «железная». Сегодня это памятник оборонного зодчества Древней Руси. Святой Николай – покровитель Изборска, и внутри Изборской крепости находится Никольский собор, один из древнейших храмов в честь святителя Николая. Храм является действующим, и молитва в нем не прекращалась со времени его освящения в XIV веке и по наше время. Если по дорожке спуститься с крепостной горы, то можно увидеть еще одно чудо – славянские ключи. Большие и малые родники текут прямо из отвесной горы. Они находятся на расстоянии друг от друга, но имеют одно русло, которое в народе называют река жизни. Люди верят, что каждый из 12 ключей может дать человеку мудрость, знания, здоровье или покой. Но никто не знает, какой ключ за что отвечает. И только высшие силы могут направить к нужному ключу. Сливаясь воедино, ключи впадают в Городищенское озеро. В озере и летом, и зимой живут ручные лебеди, потому что славянские ключи никогда не замерзают и лишь по преданию могут иссякнуть перед большой бедой. Перед въездом в городище расположен большой каменный крест. Его называют Труворовым. Он установлен на кургане, могиле Трувора, младшего брата князя Рюрика, который княжил в Изборске 2 года до своей смерти. Церковь Николая Чудотворца выстроена на Труворовом городище, которое считается самым древним укрепленным поселением славян. В Изборске люди хранят древние обычаи и обряды. Широко здесь празднуют Масленицу, один из самых веселых и радостных народных праздников. Провожают зиму блинами, а весну призывают песнями и хороводами. Традиции бережно передают из поколения в поколение. От старших к младшим. Ребятишки в школах на праздник обязательно готовят представления с песнями, играми и танцами. Традиционные игры на Масленицу – Заинька, где водящий должен обладать особой ловкостью, чтобы выбраться из круга, Сорви шапку, Гори-гори ясно, Бояре когда-то были частью сакральных обрядов, сопровождавших человека от рождения до смерти, а до нас дошли в виде детских игр. На Масленицу принято веселиться, показывать смешные сценки, петь песни и плясать. Древние народные игры, где ребята соревнуются в силе, ловкости, выносливости, в тактике и в стратегии, были неотъемлемой частью всех народных праздников.
Пение частушек на праздниках и гуляниях также является народной традицией. Скоро-скоро заиграть, шила платье из капусты, огурцом отделала, рассердилась, платье съела, что же я наделала? Коротенькие озорные песни часто придумывались прямо на ходу и иногда бывали не такими уж безобидными. Вот блины мои готовы, ой, блины, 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 блиночки мои, ой, блины, блины, блиночки мои. Маленькие дети просили прощения у своих родителей. И они просили, чтобы они простили им все прегрешения, все вольности за целый год. Давайте мы в воскресенье, слышите, ребятки, в воскресенье, и не только ребятки, и взрослые, попросим друг у друга прощения. Попросим, чтобы кого-то мы обидели, кого-то мы не заметили, кого-то мы не уважили, да? И чтобы вам простился этот грех. И будет все хорошо у вас и дома, и в семьях. А самым оживленным и многолюдным прощенное воскресенье было расставание с Масленицей, а то есть ее чучелом. Еще один символ Масленицы – блин, без которого праздника и быть не может. Ведь круглый, жирный домасленный блин тоже является символом солнца, которое так ждут люди, зимой соскучившиеся по теплу и свету. Что ж ты, Маша, моя дорогаша, мимо ходишь и ни слова мне не говоришь. Разгорелась полынь, поле да не зальешь теперь водой, на дворе ненастье. И заболелось мое сердце, по тебе лишь Традиционный русский хоровод – один из ярких символов праздника. Люди берутся за руки, танцуют в одном ритме, вместе поют и двигаются в едином темпе. А после танца ощущают сплоченность и душевный подъем, начинают лучше чувствовать и понимать друг друга. Ведь традиция водить хороводы уходит корнями в далекое языческое прошлое, когда хороводы объединяли людей в единый круг. Символ солнца, символ бесконечности и непрерывности жизни. Загорится Масленица, уходит зима, придет весна. И начинаю первую печальную. Я хочу развеселить Сиденька на окошке вышивает себе хвост. Белки Маслина приходит. Настает великий Какая же Масленица без ярмарки? Торгуют всем, чем только душа пожелает. Одеждой, утварью, продуктами собственного производства. Оттого Масленица и называется широкой. А чтоб не скучно было, музыканты показывают свое искусство. Целый год ведь готовились.
Блины пекут во всех домах и на улицах города. А едят их с вареньем, медом, сгущенкой и просто так. Запивают горячим чаем, ведь зиме только предстоит уйти, а на улице холодно. К особенным изборским блинчикам по старинной рецептуре выстраиваются целые очереди. Их стремятся попробовать все гости праздника. Я с большим приданным решила с лопаточком поиграть, а не по парам. Кидать лопаток. По парам. Ой-ой-ой-ой-ой! Все, не хотите. Ну-ка, мужики, бабу-то держите. Никому не нать никому. Вот вы сейчас стоите в длинном хороводе. Мы сейчас будем песенку петь. Вы двигаться по кругу. Как я только скажу. По парам. Надюха бросает лапоть вверх и бежит искать себе пару. Лапоть ей не нать. Обнимает вот так. Кто останется один, тот в сладким паре. Двигаемся по кругу мы, как на горы красота. Разгорелась цепочка золотая. Раз, два, три, ля-ля-ля-ля. По парам! Кто остался лопаток, скорее подбирает. Вот девушки в белой шапочке-то, да и лопаточком-то, да. Прицепилась к двум мальчишкам и не отстает. Раз, два, три, ля-ля-ля-ля-ля. Разгорелась цепочка золотая, цепочка серебряная, да колечко позолоченное. По парам! Вот у нас сразу и остался. Выходи, Славтин, скорее. Быстрее выходи. Весну пора звать, зиму забывать. Ай-ля-ли, зиму забывать. Зиму забывать, лета дожидать. На Масленицу принято силой молодецкой мериться, бои устраивать. В Изборске, древнем воинском оплоте Руси, проходят показательные реконструкторские бои, где люди воссоздают и сохраняют традиции старинного воинского искусства. Ничего страшного. С малиной, с малиной, красною рябиной. Ай-ля-ли, красною рябиной. С травою муровой, да с водою ключевой. Ай-ля-ли, да с водою ключевой. Весну пора звать, зиму забывать. Ай-ля-ли, зиму забывать. Весну пора звать, зиму забывать. Ай-ля-ли, зиму забывать. Масленица длится неделю, а в последний день принято сжигать чучело Масленицы, особую куклу, сделанную из соломы. Наряженную в женское платье и насаженную на шест Масленицу какое-то время возят по деревне, а затем сжигают. Песни поют в это время грустные, прощальные, ведь на следующий день начинается Великий пост. Целых 7 недель нельзя будет отведать ни блинов, ни масла. Чучело – символ суровой зимы, с которой люди прощаются до следующего года. Его устанавливают на верхушке поленьев, сложенных для костра, и глава деревни поджигает их факелом. Маленькие куколки Масленицы используются как оберег. Такую куклу мастерят незадолго до самого праздника. Когда чучело догорает, молодежь прыгает, взявшись за руки, через костер.
как бы очищая себя огнем, в котором сгорают хвори и все плохое, что пристало к человеку за год. На празднике можно увидеть представителей малочисленного финно-угорского народа России – сета. Считается, что сет обосновались неподалеку от Пскова еще в XII веке, когда были вынуждены бежать от крестоносцев. С тех пор общины сеты бережно охраняют свои традиции. Это масленичная песня такая. Сета православный народ, но также не забыли и языческие верования, почитают природные святыни, родники, камни и другие. Интересна песенная культура народа сета. В старину женщины приветствовали песни каждый день, и на каждое дело или событие у них была особая песня, будь то приготовление еды, домашние дела или работа в поле. Есть у сета и прославленные певицы, матери песен. Они должны помнить множество текстов и уметь импровизировать. Среди них существуют конкурсы на лучшее исполнение и импровизацию. Но не только матери песен поют у сета на празднике. Импровизированное сочинение и пение с участием гостей сопровождают любой праздник сета. Традиционный костюм сета имеет элементы русской одежды: рубаха-долгорукавка и косоклинный сарафан у женщин, и косоворотка у мужчин. Цвета черный, белый и красный – древнейшие цвета народной одежды. В некогда грозном Изборске сегодня рады гостям. В городе есть гостиницы для туристов, есть музеи и достопримечательности, а главное – настоящая русская щедрость. Вот как на Масленицу, и блинами накормят, и чаем напоят, и гостинцу в дорогу дадут.